Я продолжаю писать карту дня на 30 октября, на понедельник. Смотрим мы с вами следующие 6 знаков зодиака. Это у меня будут весы, скорпионы, стрельцы, козероги, водолеи и рыбки. Смотрю на колоде пассианс. Если вы зашли на это видео, вам нужны первые 6 знаков, тогда вам нужна первая часть. Ее найти очень легко. Я всегда под видео оставляю ссылочку на первую часть. Смотрим дальше. Весы. 30 октября, понедельник. Покажите мне события дня. Любовь. Первое событие. 2 сердца. Ну, тут 2 варианта. Первый вариант — это домик, то есть события, связанные с домом. И второй вариант — ножницы. Видите, что же можно их соединить. Ну, тут в зависимости от того, что вы увидели. Вот я карту взяла, да, то есть что первое вы увидели, то и проиграется. Ну, я домик увидела, оставляю его. Ножницы — это решение вопроса. Будильник. Будильник показывает всегда опоздание. Опоздание, спешку, неправильное распределение времени, то есть какая-то проблема со временем. Нерешенный вопрос. И, кстати, кто увидел ножницы, у того вопрос решится в этот день. Хорошее настроение, радость. Удача. Удача, везение. Змея. Змея — это обычно человек, от которого ничего хорошего ждать не приходится. То есть постоянно с какими-то претензиями к вам, с какими-то вопросами. Так, смотрите, тоже 2 варианта. Первый вариант — это деньги, мешок с деньгами. Да, то есть и второй вариант — это чашечка, гости. Но я первый увидела мешок, оставляю его, гости. Ох, у вас сколько событий. Еще и бабочка есть. Это деловой разговор. Интимная связь есть, кровать. Ой, у меня уже сердечки заканчиваются. Столько у вас событий. Здесь нет, значит, смотрите, что получается. Все хорошо будет в личной жизни. Любовь, интимная связь. Будет проблема со временем. В этот день нужно будет правильно все распределить, потому что, посмотрите, да, то есть на это количество событий. Дальше может быть какое-то важное событие, связанное с вашим домом, с тем местом, где живете. Радость, удача, хорошее настроение, нерешенный вопрос, деловой разговор. Возможно, разговор будет, а вопрос не решится. Дальше какие-то финансовые вопросы тоже могут возникнуть, что-то надо купить, продать, да, то есть и так далее. Потому что здесь по мешочку деньги как приходят, так и уходят. И также еще будет общение со змеей. Вот такой у вас насыщенный событиями день, понедельник. Благодарю за внимание и перехожу дальше к скорпионам. Смотрим, скорпиончики. Тридцатое октября. События дня для скорпионов. Первое событие — печаль, разочарование. Колодец. Вот эти глубокие разочарования. Колокольчик. Пустые разговоры, болтовня.
Сложный выбор, весы. Так, проверяем еще, посмотрим, может быть и горизонтали, и вертикали что-то покажут. Ну да, вот смотрите, есть еще корабль. Корабль — это ожидание. В этот день кого-то, да, то есть или что-то будете долго ждать. Успех, лавровый венок. Успех в работе, в делах вас ждет. Так, здесь нет, и здесь нет карты. Получается 5 событий у вас в этот день. Первое событие — это долгое ожидание, пустые разговоры, болтовня, сложный выбор, успех в работе, в делах. И вот минус, да, то есть если эти события как бы, ну, эти два позитивные, эти два нейтральные, то негативное, прям такое очень негативное, это, конечно, разочарование, печаль. То есть что-то очень сильно может вас расстроить в понедельник. Вот такая информация для вас. Благодарю за внимание. Перехожу дальше к стрельцам. Стрельцы. Тридцатое октября. События дня, стрельцы. Солнышко, первое событие — это радость. Новость. Молния. Конфликт. Два меча. Змея. Еще есть события. Дерево. Приглашение. Любовь. Так, здесь нет. Получается, сколько у вас? 6 событий. Первое событие — приглашение. Вас могут куда-то пригласить, позвать. Вы получите информацию, новость. У вас будет хорошее настроение. У вас все хорошо будет в личной жизни. Из минусов будет общение со змеей. То есть это с человеком, у которого такой, знаете, острый язычок. Может как-то задеть, что-то сказать неприятное. И конфликт. То есть, возможно, вот как раз конфликт будет со змеей. Да, то есть человек вас попытается как-то ужалить, задеть, а вы тут не станете терпеть, да, то есть ответите очень жестко. Может быть так. Вот такая информация для вас, стрельцы. Благодарю за внимание и перехожу дальше к козерогам. Смотрим козерожки. 30 октября. События дня для козерога. Первое событие — мешок с деньгами. Вам выпадает. Второе — колодец. Разочарование, печаль.
Победа, флаг. Домик. События, связанные с домом. Кстати, вот какое-то может быть неприятное событие, печаль. Подкова, удача. Неприятность, расческа. Цыпленок, семейная жизнь, дети. Любовь нельзя. Кораблик ожидания, ожидание денег. Шарики нельзя. Свидание еще есть, роза. И здесь нет. Значит, в этот день у вас выпадает ожидание, то есть вы точно кого-то будете ждать, кого-то или что-то. У вас будут события, связанные с финансами в этот день. Будет победа, удача, везение, общение с семьей, с детьми, приятная встреча, да, то есть, или даже романтическая встреча может быть. Это вот из хорошего. И события в доме. Из негативного два события. Ну, в принципе, и ожидание тоже, ну, такое нейтральное, не хорошее, не плохое. То есть из негатива показывает, что будет какая-то неприятность и будет сильное разочарование в этот день у вас. То ли это с неприятностью будет связано, то ли это что-то другое, может быть из-за ожидания, сложно сказать. Но в любом случае, да, то есть какая-то неприятность может произойти. Вот такая информация для вас. Здесь, как видите, с хорошие события, так вот какой-то минус тоже может быть. Но опять же, есть удача. Может быть, как-то удача поможет смягчить, да, то есть эту неприятность. Может быть так. Благодарю за внимание, Козероги. Перехожу к Водолеям. Так, Водолей. Смотрим, что у вас. 30 октября. Водолей, понедельник. Домик. События дома. В семье, в родне, может быть. И выпадает тут же семейная жизнь. Да, то есть какие-то семейные отношения. Дорога, поездка. Поездка всей семьей к родителям, допустим. Исполнение желания, цветочек. У вас только выпал цветочек. Надежда, подсвечник. Деньги. Метла. Ссора. Корона еще есть. Общение с каким-то очень важным, влиятельным человеком. Здесь нет. Череп нельзя. И здесь есть тайна. Замок. Откроется какая-то тайна. Так, значит, смотрим. У вас в этот день может быть событие в доме, в семье. У вас может быть поездка, общение с семьей, с детьми.
исполнение желания, общение с влиятельным человеком, какое-то событие, связанное с финансами, ссора, открытие тайн, и вы возлагаете надежды на этот день. То есть вы на что-то надеетесь, на какой-то результат, видимо. Так что, или надеетесь помириться, видите, рядом ссора ложится. То есть поссорились, и да, есть надежда помириться. Может быть так. Ну вот, такая информация для вас. Благодарю за внимание и перехожу к рыбкам. Остались рыбки. Смотрим события для рыбок. 30 октября. События дня. Покажите мне, рыбки. Понедельник, 30 октября. Ножницы. Первое событие. Это решение каких-то вопросов. Приглашение. Дерево. Будильник. Предупреждение, что что-то может быть неправильно со временем в этот день. Можете куда-то опоздать или наоборот долго ждать. Змея. Претензии к вам. Корона. Общение с этим человеком. Ну, то есть, может быть, у вас встреча, а может быть, на определенное время. Ножницы могут показывать, что вопрос решится. Приглашение, опять же, да, то есть к этому человеку. Ключ. Ну, хорошо, да, вот в ваших руках есть ключик. И еще есть застолье. Бокал. Конверт также есть. Конверт — это получение, то есть вы можете что-то получить в этот день. Получить какую-то информацию, получить посылку, получить документ. Ну, обычно это какая-то бумажка, да, то есть получение какой-то бумаги. Любовь нельзя, и здесь я не вижу. Значит, смотрите, что я нашла. Карта показывает, что вы что-то получите важное в этот день, решится какой-то вопрос. Вас куда-то могут пригласить. Будет общение с влиятельным человеком. Какая-то проблема будет со временем. Вот для вас предупреждение, да, то есть это время. Правильно распределяйте время, уточняйте, да, то есть рассчитывайте, если какие-то встречи, давайте запасы. Дальше бокал — это застолье, ключ — это открытые двери возможности, да, то есть по идее, когда есть ключ, нам все легко удается. И змея показывает, что, ну, возможно, у кого-то к вам будут какие-то претензии, да, то есть кто-то будет пытаться вас задеть, ужалить, сказать что-то неприятное, то есть к этому тоже надо быть готовыми. Вот такая информация. Опять же, это может быть связано со временем. Видите, вместе упали. То есть, если вы где-то чуть-чуть опоздаете, даже там на несколько минут, на 5, да, то есть вот эта змея обязательно ужалит. То есть, возможно, вот этот человек. То есть, обязательно это подметит. Так что вот такая информация для вас, рыбки, на понедельник. Благодарю за внимание и жду вас на своих новых видео.